Итак, ребят, всем привет. Может быть, кто-то видел, да, я как-то сидел возле камина, разговаривал, там, обсуждал какие-то определенные темы, да, и вот мы, короче, начали его доделывать. Я сварил рамку железную вниз для площадки, для начала. Вот, а брат у меня, в общем, начал выкладывать камин. Вот, вверх еще верхушечку сделаем, потом мы его, скажите мне, обклеим плиточкой и так далее. Вот такие вот дела. Всем привет. Давно не выкладывал видео, потому что сейчас, очень много работы, заказов очень много. Как бы даже мне особо некогда заниматься по свадьбе. В основном занимается моя девушка. То есть я зарабатываю деньги, а она их тратит на свадьбу. Завтра должны поехать за кольцами. Вот такие вот моменты. Вот так вот следите за новостями. Сейчас, в общем, много параллельно дел идет, в общем, и свадьбы занимаемся, и дома порядок наводим, и сейчас, получается, выбрашиваю все старое, на улице металлолом старый, короче, все ненужное, все выкидываем, короче, освобождаем, избавляемся от старых вещей. Это очень нужная штука, интересная, которая позволит, более-менее себя чувствовать лучше, дышать и не будет на мозг капать, потому что это все старое, это все грязь. Неуют, некомфорт и тому подобное. Вот такие вот дела. Давайте пока, до новых встреч всем. Peace.